В эфире телеканала БТБ выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Сегодня президент Украины Петр Порошенко с рабочей поездкой на Донбассе. Глава государства посетил опорно-дозорный пункт Вооруженных сил Украины в районе города Курахова в 32 километрах от Донецка. Также президент провел короткое совещание с руководством Министерства обороны относительно готовности вооруженных сил к зиме и обеспечения теплой одежды, пообщался с солдатами и офицерами, а также наградил военнослужащих, проявивших мужество и героизм во время военных действий. Я на вас полагаюсь. И я, как верховный главнокомандующий, уверен. Не просто надеюсь, а уверен. Все у нас будет. Будет победа, будет свободная Украина. Будет мир. Построим чистое, нормальное государство. Без коррупции, с эффективной властью. Чтобы, когда вы вернетесь домой, ваши семьи, ваши жены, ваши родители, ваши соседи, ваша местная власть поклонилась вам в ноги. Ваши соседи ваша влада. И поблагодарили за то, что вы своей безукоризненной службой, своим героизмом спасли Украину. Кроме того, Петр Порошенко своим указом уволил Сергея Таруту с поста главы Донецкой областной госадминистрации и назначил на эту должность Александра Кихтенко. И я думаю, что тот типаж, который сегодня будет отвечать за обеспечение безопасности, за наведение порядка, за возобновление украинской власти, за обеспечение максимально эффективного сотрудничества с гражданской властью, с украинскими военными, за решительные шаги по возобновлению инфраструктуры территории, которые были освобождены от атаки, я думаю, на сегодняшний день нам удастся очень много. Украина не допустит проведения нелегитимных выборов самопровозглашенных ДНР и ЛНР. Об этом заявил министр иностранных дел Украины Павел Климкин на совместной с главой Мид Германии пресс-конференции в Берлине. По его словам, в Донецкой и Луганске будут проведены местные выборы в рамках общеукраинского политического процесса. Именно они определят с правовой точки зрения представителей местной власти, которые возьмут на себя ответственность за ситуацию на Донбассе. Обстановка на Донбассе весьма неустойчива и может существенно ухудшиться в ближайшие дни. Такое опасение высказал заместитель генсека НАТО Александр Вержбоу. По его мнению, объявлено перемирие не соблюдается. Он подчеркнул, что выполнение Минских соглашений должно осуществляться в целом, а не выборочно. Россия продолжает незаконно поставлять технику и военных на Донбасс, а боевики не прекращают нападения на Донецкий аэропорт. Все это нагнетает ситуацию. Александр Биржбоу призвал Россию разъяснить террористам, что не поддерживает выборы, запланированные ими на 9 ноября. Они будут нелегитимны, поскольку противоречат Минскому протоколу. Накануне из плена боевиков освободили 10 украинских военных. Среди них один офицер, сообщает в СНБО. Ранее министр обороны Украины Валерий Гелетей сообщил о 224 военнослужащих вооруженных сил Украины, находящихся в заложниках у террористов. Обмен заложниками и военнопленными предусмотрен минскими договоренностями от 5 сентября. В Донецке в результате артиллерийских обстрелов в Куйбышевского и Киевского районов погибло два мирных жителя, сообщают в Горсовете, а также разрушено восемь домов. Из-за аварии на коммунальном предприятии «Вода Донбасса» наблюдается перебои с водоснабжением в Куйбышевском, Ленинском, Петровском и Кировском районах города. Военные действия не позволяют аварийным бригадам приступить к ремонту. На Донбассе погибло более 4000 российских военнослужащих. Такие данные обнародовала российская правозащитница, основательница группы Груз 200 в Facebook Елена Васильева. По ее данным, тела погибших вывозят из Украины в Россию грузовики так называемого гуманитарного конвоя. По словам Елены Васильевой, пока они идут по нашей территории, волонтеры сообщают о продвижении таких машин. Как только они подходят к Ростовской области, исчезают. Она подчеркнула, что Кремль скрывает официальную информацию о погибших в Украине российских военнослужащих. И, кроме того, солдаты Федерации стали отказываться воевать в Украине. Национальный банк Украины продолжает стабилизировать валютный рынок, в частности через валютные аукционы и интервенции для подкрепления банковских касс. Во время вчерашней интервенции было продано более 99 миллионов долларов. Валюту приобрели 54 банка и было удовлетворено 80% спроса на рынке. Сегодня же под клиентские контракты сумма интервенции составила 200 миллионов. А вот продают ли банки валюту населению, проверяли наши журналисты. Укрепить национальную валюту помогают еженедельные валютные интервенции. Используя такой механизм, регулятор уже через несколько недель планирует полностью удовлетворить спрос населения на иностранную валюту. Тем более, что банки, принимающие участие в торгах, находятся под неусыпным контролем. Проверки банков и проверки обменных пунктов, купивших у нас валюту на валютных аукционах или во время интервенции, происходят почти ежедневно. 9 октября Национальный банк Украины провел валютные интервенции для подкрепления банковских касс на сумму 99 миллионов долларов. По фиксированному курсу 12 гривен 93 копейки за доллар. Всего в операции приняли участие 54 финучреждения. Соответственно, иностранная валюта в банках есть. Но продают ли ее населению? Давайте узнаем. Проминвестбанк. Попробуем купить доллар здесь. Здравствуйте, а у вас возможно купить доллар? Хорошо, спасибо большое. Смотрите, у нас электронная очередь. Когда на мониторе появится в первой колонке ваш номер, пройдете в кассу по левой стороне. Будем тридцать вторыми на обмен валют. В Инвестбанке доллары есть для всех желающих. Проверено БТБ. Вполне реально купить американскую валюту и в Укрэксимбанке. Причем продают валюту не только перед телекамерами. Пошла в Укрси банк недалеко от моей работы. Купила 230 долларов. На 3000 можно купить валюты. Еще сказал кассир, что это сейчас эта сумма, это самая популярная сейчас сумма. Ну, смеется, с шуткой. Ну, то есть это я не одна купила, раз он говорит, что это популярная сумма. Произошло все очень быстро. Вот за пять минут, мне кажется, это за последнее время самый, самое быстрое получение долларов. Нет проблем с американской наличкой и в банке ВТБ. Честно отстояв очередь, можно приобрести доллары на 3000 гривен. Со второго раза удалось купить валюту в банках НАДРА и финансы и кредит. В 9 утра подкрепления для касс этих отделений еще не успели подвести, говорят кассиры. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, у вас возможно купить валюту? Возможно, на депозит. Только на депозит? Ну, пока да, потому что еще не было подкрепления. А когда будет подкрепление? Где-то после часа. То есть после часа у вас можно будет купить валюту? Вы приезжайте, да, если вы успеете. А вот после обеда доллары и в банке финансы и кредит, и в НАДРА продавали весьма охотно. Как сообщили в НБУ, регулятор намерен применить строгие меры ко всем банкам и не банковским финансовым учреждениям, которые нарушают правила продажи валюты населению. Их даже могут лишить валютной лицензии, если будут выявлены серьезные нарушения. Вчера мы совместно с МВД проверили 21 обменный пункт и кассы банков и выявили около шести нарушений, в частности серьезные нарушения. Мы вскрыли три конвертационных центра. Александр Писарук отметил, валютные интервенции эффективный инструмент, который используют во многих странах. По его словам, объемы рынка незначительные, поэтому на размерах золотовалютных резервов они не отразятся. Учитывая эффективность мер, которые сегодня применяет Нацбанк, стабилизации валютного рынка можно ожидать уже до конца этого года. Юлия Боднер, Наталья Пругар, Александр Бан Александр Грибань, БТБ. Международный валютный фонд призвал государства доноров продумать программы дополнительной финансовой помощи для Украины, переживающей военный конфликт на востоке страны. Об этом в ходе брифинга в Вашингтоне заявил глава Европейского департамента МВФ Поль Томпсон. Он подчеркнул, что Украина выполняет все основные требования программы сотрудничества с МВФ и подтвердил, что очередная оценочная миссия фонда приедет в Украину в ноябре после проведения внеочередных парламентских выборов. Правительство безотлагательно примет персональное кадровое решение после вступления в силу закона об очищении власти. Об этом премьер-министр Украины Арсений Яценюк заявил на заседании Кабмина. По его словам, во всех министерствах создадут подразделения по проверке кадров. Вместе с тем, сегодня Кабинет министров поддержал процедурное решение, необходимое для реализации закона. Продолжит тему Анна Каменева. Лучше поздно, чем никогда. Украина нуждалась в законе о иллюстрации более 20 лет. Чиновники все это время были безнаказанными за свою незаконную деятельность. Ведь могли договориться с любой властью, рассказывает премьер. Зашел, позвонил, договорился, заплатил. Даже при мне некоторые проскакивали. Хорошо, что мы быстро исправляли ситуацию и их увольняли. Теперь же страна полностью очистится от таких чиновников. В первую очередь под трудовую безоговорочную иллюстрацию попадут судьи, прокуроры и представители правоохранительных органов, которые принимали неправомерные решения во время революции достоинства. Также пролюстируют и высокопоставленных чиновников режима Януковича, которые были на должностях больше года. Их уволят в течение 10 дней после вступления в силу закона. Левочкин, Левочкин, Клюев, Вилкул, Бойко и другие бывшие чиновники, как те, что попали под признаки закона, не будут иметь права занимать государственные должности в течение следующих 10 лет. Однако в законе есть лазейка. Такие чиновники могут попасть в законодательный орган. Разного рода лица с сомнительной репутацией рвутся в Верховную Раду Украины, поскольку закон не распространяется на выборные должности. Поэтому понятно, что они будут искать убежище в стенах Верховной Рады Украины и прикрываться значками народных депутатов Украины. Здесь необходима мудрость украинского народа при принятии решений за кого и как голосовать. Все остальные госслужащие пройдут имущественную иллюстрацию. Этим вопросом займется специально созданный департамент при фискальной службе. Он проверит декларации чиновников о доходах и расходах на предмет их соответствия с реальностью. Контролировать процессы очищения власти будет общественный совет, созданный при Минюсте. Весь госаппарат планирует проиллюстрировать в течение двух-трех лет. А вот новых сотрудников будут искать среди молодых профессионалов на открытых конкурсах. На камене Александр Котельников, БТБ. Побороть коррупцию реально утверждают политологи и психологи. Определить коррупционера теперь можно с помощью простого теста. А чтобы ликвидировать это явление в органах власти, необходимо создать рабочую группу, которая будет анализировать и контролировать реализацию новых законов. Подробнее об эффективных механизмах борьбы с коррупцией расскажет Ярослава Ковтун. Виктор Васильевич знает о коррупции не понаслышке. Как бывший следователь, он уверен, чтобы искоренить это явление в нашей стране, новых законов, принятых парламентом 7 октября, недостаточно. Прежде всего, людям нужно продемонстрировать преимущество честной деятельности на практике. Я считаю, зарплата должна в прокуратуре быть в два раза больше, не, не, независимо, как сейчас. потому что они принимают очень важные решения несут, и не должны нести за это ответственность. Следовательно, все-таки надо иметь помощь. Для выполнения чисто технической работы. Правильно, что надо проходить полиграф. Но психологи неоднозначно оценивают возможности полиграфа как механизма выявления коррупционера. Более верным способом считают прохождение тестов на тип личности – уже удалось сформулировать четыре основных черты людей, которые склонны к использованию своих полномочий в личных целях. Это стойкое приподнятое настроение, жесткий характер, серьезность во всем и демонстративность. Если человек с такими качествами попадает в среду, где есть возможность что-то украсть, отжать, он это обязательно сделает с вероятностью 99%. Можно на момент поступления человека на службу в органы определять это и потом рекомендовать его на работу не связанную с коррупционными возможностями. Детектор лжи, я как профессиональный психолог могу сказать, можно обмануть. Это просто блеф. Наряду с уже внесенными изменениями в законопроект по борьбе с коррупцией, общественные активисты настаивают и на дополнительных. В первую очередь говорят, нужно ввести принцип Общей декларации имущества, а 2016 должен стать годом налоговой амнистии. То есть все украинцы получат возможность легализировать свои права на имущество. Особое внимание нужно уделить ключевому элементу борьбы с коррупцией – национальному антикоррупционному бюро. Уверены активисты. Его работа будет результативной только в случае перечисления четких и прозрачных требований. Антикоррупционное бюро должно пройти через систему выбора самых влиятельных общественных организаций, в первую очередь инициативных групп, рассмотрение кандидатур руководителя антикоррупционного бюро с четкой отчетностью обществу, Верховной Раде и прописанными механизмами его отзыва с должности. Прописанными механизмами с посады. Реализации, возможные реализации. Возможные реализации и этого законопроекта, и других реформ наибольшее значение будет иметь прежде всего общество, если оно будет этот процесс подталкивать. Другой фактор, который будет влиять на темп необходимых реформаторских законов, это соглашение об ассоциации с ЕС взагалі необхідних законів, реформаторских законів, це угода про Виктор Васильевич полностью согласен с позицией общественных активистов. Уверен, самым результативным инструментом будет гражданский контроль. Кроме телефонной горячей линии для жалоб и предложений, необходимо создать рабочую группу из профессиональных юристов, политологов и активистов, которая будет анализировать и контролировать реализацию законопроектов в органах власти. Ярослава Кофтун, Андрей Никонов, БТБ. В ходе сотой сессии Венецианской комиссии было рассмотрено и одобрено предварительное заключение в отношении проекта закона о внесении изменений в Конституцию Украины. Президент Украины Петр Порошенко, в частности, предлагает особый статус регионов для Крыма, Киева, Севастополя и областей Украины, а также новую территориальную единицу громаду. Кроме прочего, глава государства рекомендует позволить местным органам власти определять статус специального языка нацменьшинства, а украинский, согласно законопроекту, сделать единственным государственным языком. Курсанты милицейских вузов со всей Украины примут участие в охране общественного порядка на внеочередных парламентских выборах. Обучение, специальную подготовку личного состава уже провели в Национальной академии внутренних дел в Киеве. За учебным процессом наблюдал Александр Пантелеймонов. На бутафорских избирательных участках хулиганят взрывают и бунтуют. Все для того, чтобы не допустить подобного в день выборов. Для курсантов национальной академии внутренних дел приготовили почти два десятка возможных ситуаций. Они должны научиться быстро и правильно реагировать на любое чрезвычайное происшествие. Каждое рабочее место – это модель определенной ситуации, чрезвычайной ситуации, административного правонарушения, уголовного правонарушения или другого происшествия, которое типовое и может иметь место во время организации проведения выборов. Наглядный курс обучения особенно эффективный, говорят преподаватели академии, поэтому Смутяны ведут себя вполне натурально. Милиционеры едва успевают задержать нарушителя на первом учебном пункте, как на соседнем уже находят подозрительный пакет. Специальный робот транспортирует находку в безопасное место. Там ее незамедлительно обезвреживают. Правоохранители говорят, к охране общественного порядка на выборах постараются задействовать как можно больше курсантов. Они будут нести службу совместно с штатными сотрудниками милиции. Мы, плануем Мы планируем привлечь курсантов в местах их дислокации. Это основные города Одесса, Харьков, Киев, Львов. Там, где у нас находятся основные базовые учебные заведения. Также и в других городах Украины, где они работают. Всего по территории Киева, Всего по территории Киева и Киевской области больше двух тысяч избирательных участков. Весь состав Академии будет задействован в охране общественного порядка во время выборов. Сами курсанты говорят, будут рады поучаствовать в настоящей работе, ведь на практике учишься быстрее всего. Поэтому ответственные задания не пугают будущих стражей порядка. Нас уже навчают, нас готовят до практической идеальности. Нас уже учат, нас готовят к практической деятельности. Спостреляемо сегодня. В таких мероприятиях, как мы наблюдаем сегодня, мы уже углубляем свои знания. Мы наглядно можем понаблюдать за тем, что нас интересует и ждет на практике. Это нас и то, нас на практической ниве. Помимо обезвреживания взрывов и успокоения смутьянов, особое внимание милиционеры уделили борьбе с незаконной агитацией и попытками подкупа избирателей. Опытные стражи порядка утверждают, на выборах такие нарушения бывают чаще всего. Александр Пантелеймонов, Даниил Городецкий, БТБ. К этому времени это вся информация. Оставайтесь с нами до встречи.